Короче, меня заколебало, что она постоянно включается через 4 минуты. В общем... Так... Я тут написал сообщение... Нифига себе, у меня тут избитая рожа. Мне это 10 июня 2000... Меня на днях сбили участковые участки, душили, издевались, когда я пошел за результатом судмедэкспертизы, по избиению меня ранее. И тут, в общем, лицо мое избитое, нифига. Но это меня... Вот этот шрам, это меня друг избил. Ну, короче, ладно, не важно. Короче, я написал ей такую жесть, ну, не шизу. Ну, по мнению цивилизованного мира, это нормально. В общем, что я умру, там, в общем, первый абзац это просто жесть. Дальше то, что я умру в этом году, там три типа отморозка ищут меня, пока зима им не очень, с весны меня найдут. Типа три гомофоба избили меня в прошлом году осенью ни за что, хоть я гетеронормативен, но им лишь бы избить кого-то, и они именно гомофобы, а я ярые. И вот я записал там про того, что пнул меня по уху, лишил частично слуха, частично навсегда. Я вычислил, что он латентный, так как много факторов, и он самый агрессивный из них. И мне пишут угрозы прямо на улице, на лавках там. Могу заснять. Сорян за жесть, можешь не отвечать. Что, короче, я там прошу, короче, невозможного. Ну, поскольку я простой человек, обычный. Куда эти ребята уехали, меня не возьмут. Короче, меня не возьмут туда. Там бы я спасся. Ладно. А теперь давайте... Вот текст песни «Пошлая Молли» под названием «Pornhub Christmas Club». Просто бессмысленный набор слов. Короче, ну, они постоянно косят под Америку, под америкосов, но вроде эта мода уже прошла. Припев: от тебя уже стартует Дед Мороз. Ну, то есть там вообще под чем-то это все пишется. Ну, именно под чем-то они. А в его мешке... Ну, ни хрена себе. Это больше, чем любовь. И тут даже рифмы нету. В моих треках нету рифмы, а тут тоже не, тут вообще нету. Пригласили на ММ. Что такое ММ? Не дарите мне чертов Xbox. Тут вообще нету рифмы. Pornhub Christmas Club. Тут это вообще наиболее максимально при... Ну, максимальная деконструкция идет. Сейчас вырубится. Шкафчик хранит мои секреты, знаешь. Подошел к тебе вчера. Короче, какая-то херня.